Вы знаете, есть такие поломки, которые вроде бы и совсем не поломки. Автомобиль вроде бы даже едет. И подвеска у него тоже, вроде бы в норме, да? Ничего не болтается, все прикручено. Рулевая рейка, вон, да, на месте. Пыльники целые, хомуты на месте, не течет ничего из нее. Но однако, когда владелец садится за руль и начинает крутить, то он нам такое и говорит: у меня справа что-то не так. И мы уже на своем опыте научились доверять жалобам владельца, когда они говорят вот такие непонятные вещи, что что-то якобы у них не так. Потому что вот за этой жалобой всегда кроется какая-то большая проблема. И сегодня я вам расскажу о ремонте автомобиля Toyota Land Cruiser 200, который приехал к нам на ремонт рулевой рейки. Поехали! Владелец обратился к нам с жалобой на стуки с правой стороны. Особенно характерно проявляется эта неисправность, когда он едет по неровностям, либо начинает вращать рулем. Он уже был в нескольких сервисах, где ему проверили состояние подвески и убедились в том, что с ней все хорошо. Никаких там посторонних люфтов, стуков, глюков нету. У них возникло подозрение, что это проблема в рулевой рейке. Поэтому он приехал к нам. По нашему внутреннему регламенту мы, естественно, никому не доверяем и начинаем диагностику проводить с самого начала. И мы убедились в том, что да, действительно, с подвеской у него все хорошо, там ничего не течет, не капает, никаких стуков, глюков внутри нету. А стуки эти исходят из рулевой рейки с правой стороны. У Toyota Land Cruiser 200 проблемы с рулевой рейкой начинаются примерно с 200 тысяч километров. Могут возникнуть, конечно, и раньше, но это если владелец активно ездит по бездорожью. В данном случае вроде как владелец по бездорожью особо сильненько и не ездил. Но тем не менее, к этому времени за счет пробега появился естественный износ и образовался вот этот вот стук. Сняли рейку. Внешне все выглядело прилично. Пыльники целые, хомуты металлические, влага внутрь не попадала. Рулевые тяги и наконечники в отличном состоянии. У них нет никаких люфтов и ходят они очень туго, что, в принципе, хорошо. Наверное, клиент их менял недавно. Вал без следов ржавчины. Но что интересно, при демонтаже выяснилось, что заклинил еще дополнительный карданчик рулевого вала. И именно тот, который соединяет руль и рейку. Карданчик – это та самая маленькая деталь, на которую стоит обращать внимание, потому что она вроде как и небольшая, и стоит в таком укромном месте, что ее сразу и не заметишь. Однако же начинаются большие проблемы, когда эта высохшая крестовинка начинает подклинивать. А как она работает, я сейчас объясню следующим образом. Вот у меня в руке вал только от BMW. И 90% случаев у вас вал работает в небольшом диапазоне вращения, потому что вы не всегда вращаете руль от упора до упора. Ну, точно так же, как вы не всегда ездите задним ходом. Вот. Точно так же и здесь. Со временем, когда у вас высыхает какая-то сальник под чашечкой, то в него попадает вода. И та крестовина, которая работает наименее редко, она у вас и начинает подклинивать. И со временем вы обнаруживаете, что у вас руль вращается с разным усилием. И периодически, когда вы начинаете вращать от упора до упора, то ощущаете неравномерность такого вращения. И руль так перекатывается. Это как раз говорит о том, что, скорее всего, у вас заклинила вот эта вот крестовинка. Принесли рейку на разборку, и по нашему регламенту мы ее еще раз осмотрели. И действительно, вот оно, стук с правой стороны. А с правой стороны у нас находится дополнительная опора, в которую вставлена втулка и сальник. И вот как раз эта втулка здесь и износилась. Появился люфт, а вместе с люфтом у нас появляется и стук
После этого уже все, рейку нужно разобрать полностью до конца и отнести корпус в пескоструйный агрегат. Там он очистится от всех загрязнений. Делается это специально для того, чтобы при сборке никакая грязь и посторонние какие-то абразивные частицы не попали в эту рейку. Дефектовка показала, что рейка находится в относительно неплохом состоянии. Гидрораспределитель исправен, дефектов в нем нет, поэтому трогать мы его не будем. Он полностью исправен. Вал, следов ржавчины на нем нету из-за того, что были целы пыльники. Однако есть небольшие следы естественного износа, и поэтому мы этот вал отдадим токарю для шлифовки. Но важный момент. На просторах интернета вы наверняка найдете какие-то ремонтные втулки. Но имейте в виду, что при трении всегда должно быть двое. Изнашивается и то, что трется, и изнашивается то, в чем это дело трется. После шлифовки диаметр вала уменьшится. И использовать стандартную втулку нельзя, потому что будет прослаблена посадка. И со временем снова возникнет люфт, а вместе с люфтом возникнет и стук. И вы снова приедете на ремонт. Поэтому мы вытачиваем втулку по месту непосредственно под диаметр, под новый диаметр отшлифованного вала. Это позволит обеспечить точное позиционирование вала во втулке, и ресурс такого узла будет сопоставим с новым. А теперь интересная штука. Подумайте, что бы было, если бы владелец не стал делать ремонт? Ну и действительно, ведь стук не очень сильный, его особо ты сразу и не услышишь. Поэтому, если бы он продолжал ездить с этим стуком, что бы произошло? Ну, давайте рассуждать логически. Ну, естественно, со временем этот дефект никуда бы не делся, он не проходит, это не насморк. Поэтому, чем дольше ты ездишь с этим стуком, тем сильнее он тебя становится. В дальнейшем у тебя появится течь масла, дальше появятся уже какие-то неравномерные вращения, закусывания, и ты все равно рано или поздно приедешь в сервис для того, чтобы заняться ремонтом своей рулевой рейки. И здесь уже при дефектовке вот такой легкой неисправностью ты не обойдешься. Тебе придется заменить вал. А это будет стоить гораздо дороже. Поэтому, исходя из нашего опыта, мы вам советуем, не тяните с ремонтом, а приезжайте как можно раньше. Как только вы услышали какие-то подозрительные стуки или вам что-то показалось подозрительным, лучше приехать и проверить. А на будущее регулярно, как вы делаете ТО, попросите мастеров, чтобы они вам проверили состояние рулевого управления. Это делается очень быстро и просто, там, чтобы пыльники были целые, чтобы никаких люфтов и стуков не было. Если что-то появляется, welcome. Дальше мы проверяем поршень. Проверяем его по месту давления. И если уплотнение целое, то при нажатии чувствуется такое сопротивление, как вот вы воздух сжимаете. Вот примерно то же самое. Если он не герметичен и травит, то, во-первых, давление будет каждый раз уменьшаться, вот это когда вы будете его поддавливать, либо вы услышите свист посторонний. Ну, в нашем случае кольцо оригинальное, и оно в порядке. Поэтому, ну, если оригинальное кольцо в порядке, лучше его не трогать и оставить, потому что проблем с ним никаких не возникает. Но остальные сальники, они подлежат обязательной замене, потому что они стандартные. И у нас есть целый набор ремонтных сальников с ремонтным размером, и этот размер у них идет примерно каждые 0,5 мм. Поэтому подобрать сальники проблемы не составляет, они всегда в наличии. И еще нужно, кстати, обратить внимание на трубки. Трубки целые, рейка в целом теперь рабочая. После сборки рейку несем на гидравлический стенд для проверки. Рабочее давление у рейки примерно 80 бар. Но мы гоняем до 140. Все это позволяет нам убедиться в том, что после установки рейка не потечет и клиент к нам не вернется. Ну и поэтому стенд – обязательная часть. Мы не просто проверяем и смотрим, мы проверили все по цифрам, по давлению, по уплотнениям. И это дает гарантию. Если чувствуете какую-то неисправность в рулевом управлении, не спешите грешить на наконечники и тяги или на подвеску. Из нашей практики очень часто бывает так, что когда приезжают к нам владельцы и рассказывают, что они перебрали до того, как приехать к нам на ремонт рейки, то просто волосы дыбом встают. И не забудьте, самое главное, при диагностике и проверке обратить внимание на карданчик рулевого вала. Он маленький и незаметный, и его неисправность может как раз привести к закусыванию и изменению усилия при вращении рулевого колеса. Сейчас рейка отремонтирована, смазка новая, пыльники на месте, все собрано и отрегулировано. Стуков никаких нет, карданчик рулевой мы заменили. Рулевые тяги и наконечники оставили, потому что они в полном порядке и проблем с ними никаких в ближайшее время возникнуть не должно. И смысла их менять абсолютно нет. Если бы все ремонты были такими, то у нас было бы гораздо меньше повторных заездов.
Но, к сожалению, мы видим следующую картину. К нам повторно заезжают клиенты из других сервисов, где им поменяли либо наконечники, либо тяги, либо поменяли пыльники и поставили эти пыльники с собаки на пластиковые хомуты. Чего делать категорически нельзя. И у нас к вам вопрос. Как бы поступили вы, если бы при ремонте вашей рулевой рейки тяги и наконечники у вас оказались в таком же состоянии, как и на этой Тойоте? Стали вы бы их менять на новые или оставили бы старые? Свое мнение напишите, пожалуйста, в нашем телеграм-канале. Ссылку мы оставим в описании. Ну а если у вас появляются похожие или подобные симптомы, то милости просим к нам в сервис. Мы поможем разобраться со всеми вашими неисправностями, найдем решение этой проблемы и совместно с вами придем к какому-то консенсусу. Мы, как всегда, в Москве, на улице Добролюбова, дом 2Б, строение 6. До новых встреч. Пока.